сразу сообщить депутатам и присутствующим, в том числе уже представители созданных в домовых комитетов. Нет предела совершенства. Если я буду здесь депутатами месяцами шлифовать эту программу, у нас не будет времени заниматься вообще стимулированием и развитием В Среди с этим времени у нас вообще нет. За два месяца мы успели провести два семинара, я считаю, достойных семинаров по СББ. Я считаю, присутствующие знают здесь, в том числе, которые присутствуют на этих семинарах. По крайней мере, людям открыли глаза, как это вообще происходит на самом деле. И плюс, наконец-то мы разработали программу, какая есть. Кроме того, довожу до средних депутатов присутствующих, мной подписано распоряжение, в соответствии с которым мы создали при исполкоме Центр сопровождение ОСМД на общественных началах бесплатно. бесплатно. Семинары были бесплатны. Тоже. Сопровождение ОСМД бесплатно. Программа для бюджета будет не бесплатна. В программе предусмотрено софинансирование тех ОСМД, которые уже созданы. В том числе для проведения капитальных ремонтов. В связи с этим работает управление ЖКХ и полков в этом направлении, что мы понимаем, другого пути у нас нет. Значит, э, Виктория Викторовна, ну, докладывать, тут о чем докладывать, Значит, мы разработали программу, депутаты рассмотрели ее. Проект решения следующий. Утвердить вот видите эту программу поддержки управлению ЖКХ предусмотреть финансирование, которое связано с реализацией этой программы реализации этой программы. Значит, большое финансирование малое. Тем не менее, хочу сообщить успокоить присутствующих здесь представителей СНД, которые считают, что им не хватит денег. Значит, схема такая. В этой программе конкретно ОСМД не указано, да мне будет стимулирование. Это финансово-хозяйственное направление, поддержки ОСНД. Здесь не указывается конкретный СНД. Здесь будет написано соучастие наше бюджетное с вами в проведении капитальных ремонтов. Точка. Нету конкретного СНД. Единственное правило будет следующее. Кто первый зарегистрировал СНД, те как бы не находятся в приоритете. Следующие будут по мере бюджетного финансирования, естественно. Но, по крайней мере, схема такая, как и в других городах. Все СНД получают в пределах бюджета, получают какое-то финансирование. Соучастие, включая государство и местные органы самоправления, таким образом отдает свои долги перед жителями, которые никогда не видели капитальных ремонтов в в связи с тем, что можно долго рассказывать, что у нас текут крыши, о чем мы сидим вообще в грибках и так далее, и так далее. Мы понимаем, что вы тоже виноваты, что вы сидите в грибках там ничего не делаете с детьми. Но, по крайней мере, мы на себя взяли ответственность тех, которые не делали капитальный ремонт. Таким образом, стимулировав деятельность ОСМД. Но другого у нас варианта нет. В данном случае это совпадает с деятельностью государства в целом. То есть стимулируется ОСМД стимулируется собственник, который осознал, что он собственник дома. Когда люди приходят на прием и говорят, а что нам не делают это, а что нам не делают это. А вы забыли, что вы собственники, со собственники, в том числе и крыши. Людям задаешь вопрос, вы собственники квартиры, да, а крыши. Они говорят, нет, ну вы не понимаете, люди, что вы со собственники, в том числе крыши, в том числе и подвал, и так далее, и так далее. В этой связи у нас будет в программе, в том числе консультирование, в том числе Скажем, проведение семинаров дальнейших, разъяснение этого. Виктория, понятно. На тоже сейчас вместе зарегистрированы третьи стандарты, но то, что началось в 2016. Мы начинали в ноябре, было 4, по 4. А сегодня уже 9. Ну, скажем, по, по относительным показателям вроде там больше 100% рост. Ну, понятно, было 4, стало 9. Это единицы. Тем не менее, есть прогресс. Люди прониклись, в том числе и люди присутствующие представители СНД, они прониклись, они поняли, что ну, другого варианта нет. Вы сами с хозяева своего дома, вы сами должны определяться, куда тратить деньги. Другого варианта у вас тоже нет. Мало того. Вы были на семинаре, на семинаре вам пояснили, то субсидии также вам будут начисляться в связи с тем, что вы будете взносы свои, вклады. в СНД. Это как, ну, как, только это не тариф. Это ваши взносы, они будут тоже учитываться в субсидии. Мало того, как оказалось, если большое количество людей, получается субсидии в доме, то такому дому вообще-то даже выгодно выйти в СМД, потому что тогда бюджетные деньги напрямую заходят в это же СМД. Значит, доложение, было выбрано на комиссии, было сделано однієї таблички, три таблички, вони передбачають інформаційно-консультативну частину, адміністративно організаційний е, напрямок та фінансово-господарський напрямок. Це суто програма, вона на теперішній час без коштів, але це наші напрямки. І вона не стало, що вона може приймати зміни, розглядатись на сесії. я ще раз говорю. Любые изменения, которые будут разумными, они будут, естественно, приниматься и в эту программу вноситься. Но еще раз, нам надо с чего-то начать, с чего-то стартовать. Пока мы будем готовиться к программе, но мы теряем время просто. Вот такую программу, скажу сразу, это не вы придумали, это программу мы взяли с того города, с того города и с того города. Методом компаудирования мы сделали вот такую программу свою. Зачем изобретать велосипеды, если где-то уже где-то здесь? Люди с 2005 года идут по пути СНД и, и раньше. Самое позже, кто начал, это 10 год, а у нас еще вообще никто ничего не делает. Поэтому мы пытаемся хоть что-то сейчас сделать. Значит, я хотел бы сообщить, что у нас впервые в городе одно из ОСМД перешло, отказалось от услуг коммунального предприятия ПЖРО и заключило договор, я так понимаю, с предприятием, которое будет обслуживать это депутат может выступить, да, сообщить что происходит. Он знает, о чем идет речь. Впервые это сделано в каком городе. Депутат Жулина, Распирос, ну как не депутат, а как житель дома молодежный 31. Значит, наш дом объединение наше уже с первого, ну не с первого, а с 11 января 2016 года отказалось полностью от Значит, и его перешел на обслуживание в управляющую компанию атомным раз. Ну, поделюсь таким первым опытом, да, всем вот, столкнулись с первой проблемой. То есть первая проблема, на самом деле, э, история муссируется долго, э, и люди, к сожалению, начинают ждать уже от власти решения проблемы по СНД. Да, забывая о том, о чем сказал Дмитрий Алексеевич, что люди-то сами являются владельцами и сами должны самоорганизовывать. Это потому любое СНД это объединение с то есть людей, которые имеют жилье в этом доме. Мы пошли по пути, собрали собрание в декабре месяце, определились, кто руководитель у нас будет в СМД, определились ну, с секретарем и все. И приняли решение, так как, скажем, есть компания там, визбуд, которая получила уже вкладе и является управляющей, а теперь ним уже получим. Они, скажем так, в очень партнерских партнерской, ну, отношениях к нам, почему? потому что с нас полностью пока снят весь э, груз, скажем так, администрирования и всего остального. Мы проводим, скажем так, даже эксперимент, чтобы этим опытом потом делиться с вами. Как работает система от документов до практики? То есть нет коммунальных платежей, нет у нас тарифа, есть у нас взносы он определяется следующим образом. То есть определили на бюджет дома, что на содержание дома нам нужно 45 тысяч в год. Поделили его на жилую площадь и получилось вот гривна 80 с квадратного метра. Я в том числе плачу за э, взнос, ежемесячный взнос в квадратный метр и гривна 80. Ну, решили начать с этого. Э, как вы понимаете, люди многие сразу спрашивают, а тариф что нибудь будет? Никакого тарифа у нас пока нет, то есть мы делаем взносы, решили каждые три месяца с жителями собираться, смотреть, отрегулировать сначала первую платежи, чтобы все платили, а потом как бы э, определяться, куда мы же эти деньги будем тратить, на какие вещи. Э, заключили договор с управляющей компанией в э, части чего? То есть для СНД в любом случае нужен бухгалтер, да? В любом случае нужно администрирование этого всего вопроса. То есть предприятия на первых порах нам помогают, ну, скажем, с администрированием. Предприятие это не накладно, потому что предприятие существует деятельность, ну, и так и до этого существует. Это не предприятие, которое создано для именно управляющей компании. Это существующее предприятие с материальной базой, больше 100 человек работает, там и все специалисты, электрики, техники, механики. То есть предприятие параллельно нас видео, скажем так, пока на практически безоплатной основе. И мы будем собирать мои деньги и смотреть. Значит, первые плюсы. Говорю как есть. Дворник у нас от предприятия. Она, девушка, обслуживает даже не то, что там молодежный но она обслуживает весь микрорайон пока по возможности. И когда мы столкнулись с первыми снегопадами, которые были здесь, вот много критики было в сторону власти, да? что вот не убрали, не убрали. Но мы все понимали, что мы столкнулись с большими осадками, и пока до да, внутридворовых Машины начали доезжать, и, как бы в определенное время, У нас с первого часа снегопада было все убрано. Э -э, дворник понимал, что у нее есть там какой-то актив, ну не актив, какие-то люди, которые готовы временно к подработкам во время таких э -э, форс-мажорных ситуаций. Она их быстро всех собрала. И, скажем так, весь молодежный представитель, ну весь молодежный не продавел, домов, проходы, проезды с первого дня снегопада были просыпаны, прочищены. И мы не бегали, не кричали, что... Ну, ждем от кого-то помощи. Почему? Потому что самоорганизован. Это первый минус. Но это же и первый минус, потому что люди должны нести долю ответственности, не ждать от кого-то, что кто-то им придет на помощь. Ну, вот, это первый минус. И, и еще мало, не, была первая заявка от жительницы пятого этажа, у нее как бы там есть проблема, над ее квартирой есть проблематичная крыша, то есть она протекает на этом. Все. Но я вам скажу, что за Сколько лет я в доме живу, первый раз дома был убран с крыши дома снег. И он был убран буквально на, через два часа после окончания снегопада. То есть снега на крыше не было, и не лежит. И сейчас проблемы утром, затопления никакой не существует. Это те плюсы, которые есть уже. Как оно дальше работает? То есть люди, мы зарегистрировали в приватбанке, сделали с приватбанком договор. Они сделали возможным, чтобы платежи люди могли осуществлять с любых Возможно, терминалов, СКАЗ, по Приват-24, осуществлять платежи, то есть наша ОСББ зарегистрирована уже в системе платежной приватбанка, присвоены лицевые счета, то есть по номеру квартиры, ну, соответственно, для упрощения еще. И теперь мы пришли в процесс то есть сбора средств. Через три месяца мы решили же сами собраться, посмотреть, сколько средств мы собрали и какие дальше будем решать текущие проблемы нашего дома. То есть, на что мы хотим потратить. Еще раз, по договору Пивербанка для плательщика он не платит никакой комиссии, то есть это берет на себя кассовое обслуживание ежемесячное, оно, по-моему, стоит, стоит. Поэтому ну, это достаточно удобно. Запланирована на, на вот буквально две недели замена водного водопроводной, ну, водопровода магистрального водопровода, которая через весь подвал идет магистральная вода, которая заходит в дом. Потому что там постоянно течь, которая не решался вопрос на протяжении там, 5 лет, там одно глушили-глушили, ее закрывали. но постоянно течь была, огонь Но эту проблему сейчас мы решили. Поэтому э, в принципе... Мы знаем, что при предприятии тоже оно будет содействовать в этом центре помощи Чтобы все понимали, то есть я хочу обратиться до жильцов, до горожан. Любая реформа, которая к вам придет сверху, она будет работать против вас. Потому что если вы не организуете свое объединение в каждом доме и не будете нести долю ответственности, и понимать, что мы вернемся к тому, где мы сейчас находимся. То есть люди не будут платить, ждать, кто -то за них что-то сделает. Поэтому другого пути на самом деле нет. Если мы хотим жить достойно, то нужно объединяться, выбирать себе управляющие компании или самим заниматься управлением своего дома и идти вперед. Ну, я думаю, это В принципе, ну, ОСББ будет участвовать во всех софинансированиях. Я думаю, это очень хорошо. Если у кого-то будет необходимость поделиться опытом, мы будем рады его передать, показать какие документы для этого надо. На самом деле это все очень несложно, если есть желание хотя бы 70% жильцов реально что-то менять. Потому что даже если, знаете, у вас будет активистов два человека, а в доме живет 20 семей, ну поверьте, вы не справитесь. Вам нужно переманить на свою сторону, как бы объяснить хотя бы половине дома, что это кому-то нужно. Потому что и в вашем доме есть проблемные квартиры, где никто не живет, доме, где люди уехали за границу, но мало того, люди из-за границы как бы общаются, смотрят, что изменения какие-то есть. Нашлись, обратились и говорят, мы готовы платить, детей